По всем тем играм, которые у нас были на сборе в Австрии, у нас меньше стало подготовительных передач. Мы, конечно, стараемся больше играть вперед, но это не значит, что каждая атака должна да, быстро развиваться. И все по ситуации, и контроль мяча никто тоже не отменял. Но контроль мяча не на своей половине поля, а в центральной зоне, на чужой половине. Поля. Время покажет. Ну, конечно, мы трансфер. Мы за этим футболистом следили. И просматривали на молодежном чемпионате э, Европы, который сейчас проходил в Польше, и он произвел достаточно хорошее впечатление. Э, и те принципы, те требования, которые предъявляются э, к игре в этом ампла, то я надеюсь, Томаш будет выполнять и будет прогрессировать еще как футболист. Ну и Лемчук уходит в аренду. Те, кто с нами был на сборе, тот же... Михаличенко тоже уходит в аренду. По Тенчику мы уже определимся там со временем. У нее тоже есть вариант идти в аренду в команду премьер-лиге. ребятам нужно получать уже игровую практику не в молодежных командах, а играть уже в премьер лиге а, вот. а по нападающим, ну, на сегодняшний день у нас есть пять нападающих. Думаю, что это хорошо. И они проявили себя все очень здорово на сборах, если взять даже статистику то большинство мечей завоевали футболисты атаки. Так что здесь у нас есть время еще и определиться с дальнейшим. Там, вот Посмотрим на состояние Артема Кравца, потому что у него были проблемы с голеностопом. На, на сегодняшний момент он не испытывает никакого дискомфорта. Да, он пропустил сбор в Австрии, но... В Сербии он работал тоже на функциональной готовности. Здесь мы уже будем определяться. У нас есть время до 30, до 20, 29, 30 августа. Все можно произойти.